Саш, оце ти хочеш сказати: оцю BMW X5 ти продаєш за 20 тисяч доларів, да? да. А що так дешево, розкажи людям. Де, в Тому підвох? що ми на цьому тижні хочемо продати пару-тройку машин для того, щоб обналічитися і купити нові машини в США. Ага, щоб швидше процес да, відбувався. А, щоб оборот був, так. Да. Угу. Зрозуміло. А что она? Пошкоджения какие-то были? Пошкоджения были с этого боку. Вот э, это крыло, э, бампер и фара. Э, капот оригинал. Крыло мы поменяли и бампер поменяли. Чтобы пластик не паять, мы просто поменяли, потому что здесь крыло тоже пластиковое. Все. И фара осталась, кстати, тоже оригинальная. Все остальное родное. Плюс тому машина в идеальнейшем состоянии, что по салону можешь показать. Ни здесь, ни заломов нету, он не поломано. Руль и еще в оригинальной коже не перешивался. Да. Также у нас переведена мультимедиа на русский язык. К сожалению, украинский мовы пока что не мая. Да. да. И установлены европейские карты. Супер просто. Я ж прям загорелся, пошел собирать деньги.